дизайном. Рассмотрим печь поближе, поговорим о ее технических характеристиках. Печка обладает средней мощностью в 9 кВт, что хватит для отопления дома в 90 квадратных метров. Топится печь кетами. Из функциональных опций у печки есть варочная плита. Под ажурной крышкой находится съемный диск, через который можно также загружать дрова стоя до полуметра длиной. На верхней плите можно варить, жарить. Если она не нужна, ее можно закрыть ажурной крышкой. На фасаде печи находится небольшая топочная дверца со светопрозрачным стеклом. Внутри она проклеена шнуром для плотного примыкания к корпусу, чтобы не было лишнего подсоса воздуха. Под этой дверцей располагается регулятор подачи воздуха для горения. Можно открыть, получить интенсивное горение, чтобы разжечь печь и протопить побыстрее дом. Закрывая его, вы уменьшаете тягу, подачу воздуха, тем самым обеспечиваете более длительное горение, тление дров. Внутри Евроком расположен чугунный колосник на нижней стенке в топочной камере, через который осыпается зола и продукты сгорания вниз в зольный ящик. И вы с легкостью можете удалить золу, не прекращая горение. На верхней стенке печи расположена варочная плита, через которую можно также загружать вертикально дрова. Обратите внимание, можно снять диск и поставить туда дрова до полуметра длиной. Это очень удобно. Подключение к дымоходу у печи камина Ambra заднее. Патрубок находится на задней стенке, выполнен он из чугуна и имеет диаметр 120 мм. Вес печи Ambra от компании Евроком 75 кг чистого чугуна. Она с легкостью впишется в дизайн любого загородного дома.